Для меня, ребята, в жизни самое главное оставаться человеком, но у нас как принято в обществе. Я девочка, мне можно, но это же девочка, закрой глаза. Нет, когда такие бомжихи мне пишут такие комментарии, в моих глазах это становится не человек. И к нему отношение такое же, которое и ко мне у нее. Не девочка вот этот вот человек для меня, не человек. Еще скажите, я не прав, то что нужно глаза закрывать на это. Я не буду глаза закрывать на это.